Друзья, здравствуйте! Меня зовут Айбек Абдурахманов, я автор канала «Глазами истории». На моем канале 259 тысяч подписчиков. И чтобы описать вкратце суть проблемы и ничего не упустить, я составил текст, который сейчас зачитаю. На моем канале обсуждается история казахов, тюрков, казахстанцев, такие острые темы, как Голодомор, репрессии, редепортации, судьбы писателей, историков, общественных деятелей, алашардынцев, написанные посты о восстаниях казахов, подавлении сопротивления украинцев, поляков в царское время. Написал примерно 2000 постов, было снято примерно 4 сотни роликов. В основном работа посвящена тому, что мы, казахстанцы, казахи, имеем право взглянуть в глубины истории своим взглядом, без указки старшего брата. Я вооружал знаниями наше общество, которое годами, без причины, безнаказанно могли оскорблять некие деструктивные силы. И теперь что происходит? Некая общность, которая не может на равных конкурировать в научной и исторической сфере, не может ответить на аргументы с книгами, доказательствами. Они решили на меня пожаловаться, написать доносы, как это было в 1937 году при Сталине. Они написали в определенные органы. Возможно, это группа лиц, которая собирается, организовывается какими-то высокими начальствами. Возможно, из-за рубежа, вполне вероятно, неким послом некой страны. И эта общность, вполне вероятно, вооруженная армией юристов, финансируемая соответствующей страной. Она нажаловалась на мой канал, на меня, и теперь на меня открыли уголовное дело по статье 174 за разжигание межнациональной розни. При попытке выехать за рубеж в аэропорту я случайно узнал, что, оказывается, на меня установлен запрет на выезд из страны. Как оказалось, в департаменте полиции города Астаны мне сообщили, что на меня заведено уголовное дело по этой резиновой политической 174 статье. И на данный момент ведутся досудебные следствия. При этом мне не предоставили полной информации, не ознакомились с материалом досудебного следствия, и я не знаю, кто конкретно на меня пожаловался и из-за чего, из-за каких моих публикаций. Я нахожусь в шоке, друзья. Будто мы опять вернулись во времена красного террора, когда доносительство было нормой. Я годы отдал на то, чтобы защищать наш казахстанский народ. В 30-е годы, соответственно, советская власть вместо всего лишь за пару лет изъяла и уничтожила порядка 45 миллионов голов скота у казахов. Кормили Москву, обеспечивали Ленинград, оплачивали этим изъятым скотом строительство американских заводов и фабрик. Половина казахской нации погибла всего лишь за пару лет, 31-32 год. Депортировали сюда, в Казахстан, сотни тысяч миллионов, сотни тысяч миллионов представителей других народов, которые, испытывая неимоверные трудности, гибли в пути. И это теперь не нравится тем жалобщикам, пишущим на меня доносы. Я написал массу постов о том, как депортировали сюда корейцев, немцев, крымских татар, депортировали сюда поляков после подавления восстаний. Мною были написаны масса постов и роликов об изобретении тюркских народов, живописи джалараидов и тимуридов, строительстве тюрками городов и государств, об ученых, живших и творивших в тюркских государствах, об обсерваториях, больницах тулунидов, математической науке тимуридов, хологуидов и даже Золотой Орде. В Золотой Орде были обсерватории, я это книгами доказывал, показывал, чтобы перестали смеяться над нашим прошлым, чтобы перестали создавать фейковые, э, фейковые фильмы, вот как сняли россияне, помните, Орда, которая оскверняла прошлое Орды, а в Орде, в Золотой Орде были обсерватории. Был сделан ролик о враче Отойбайдаке казахского ханства и инженера-изобретателя Аль-Джазари, струнный смычковый инструмент Аягыл, тюркского каганата и даже зубная щетка кочевников. Наша история богата. Я это показывал постоянно, годами показывал. Теперь что они делают? Бьют по рукам своих патриотов, своих историков и популяризаторов науки, затыкают рот, запугивают, чтобы мы, как казахстанский народ, остались беззубыми, чтобы за нас, нашу историю, писали историки других стран. Статья 174 – это статья политизированная, об этом говорят и правозащитники Евгений Жовтис и знаменитый журналист Вадим Борейко. По сути, это аналог 58 статьи Советского Союза времен Сталина, когда полстраны сидела в ГУЛАГах и Алжирах. По этой резиновой, размытой статье борются с инакомыслием. Сейчас заткнут мой голос, посадят следующего, накажут и раздавят третьего. Это только кажется поначалу. Для нас это, что нас этого не касается. Также постепенно и незаметно начиналось с 30-е годы прошлого столетия, и народ останется беззащитным. Народу историю начнут писать историки соседней страны. Нам заменят героев, нам заменят идеологию, снесут памятники Кинесары и вместо него поставят условному Суворову. Нас будут продолжать называть. Я сейчас назову слова, которыми нас обычно называют, но вы все это знаете. Вот эти слова: мамбичи, колбиты, чурки, народ, у которого якобы не было письменности, литературы, государственности, живописи. Нас же так постоянно оскорбляли. Я на это отвечал. В кого мы после этого превратимся, если мы не сможем отвечать? Если мы не сможем аргументированно показывать нашу историю? Дали пощечину,
Но мы вежливо показываем нашу историю. Может быть, даже тоже нужно дать пощечину. И без особых оскорблений. Но видите, по-другому это не действует. Нас и дальше будут так оскорблять, если мы будем бить своих же историков. Всю эту работу годами я проводил, чтобы остановить оскорбления в адрес нашего народа. Почему это теперь называется разжиганием межнациональной розни? Прошу помочь общественности и неравнодушных в огласке этого вопиющего инцидента. Прошу помочь в оплате адвокатов и независимых экспертов. Спасибо.